Так, парни, на улице показывает телефон минус 16 градусник, но он на веранде висит. Минус 13 показывает. Сейчас посмотрим, как у нас минус 16. Семенов запустится. Ой, ё-моё, я аж перчи одел. Кожаные не стал одевать. Да, для Кубани минус 16. Это прям зима. Не Кострома, конечно, где я минус 45 заставал. Ага. Так, ну что надо? Надо фары взбодрить, да? Включим. Оп. Второй раз не запустился. Все нормально. Масло опять 40, иду Митсу. Да, в минус 40, конечно, она бы, наверное, не завелась. Снега тут начистил, пипец. 1,5 метра. Я говорю, на Кубани такой раз в 7 лет. Столько снега. Туманный утро на город Апустито. Всем привет из солнечного Краснодара. Шкода Rapid приехал. В общем, тут механик до меня дефектовал. Заменить на передней левой амортизационной стойке опору по случаю, потому что вот сейчас скрипело. Мы даже брали вот так перед крыло нажимали, и где-то вот в этом, так скажем, месте такой прям треск стоял, как будто, знаете. Попробуем звук. Ну, давай. Не знаю, слышно, нет, но звук вот такой. И он конкретно вот откуда-то с передней стойки. Причем с двух сторон. Не знаю, как будто там... Даже я не знаю, как сказать это, услышать бы, но... В общем, такой прям хруст какой-то. Значит, я что сделал? Отсоединил датчик АБС. Вот здесь. Потом здесь еще крепился шланг тормозной. Я его здесь, на стойке вот тут он крепился. Отсоединил. Супер, смотрите, я колодочки немножко развел. Они как бы уже хорошо подношены, поэтому отверточкой. И снял, вместе со скобой суппорта, ничего не рассоединял. Вот так вот все это дело. Да что такое? На крючок повесил. Далее отстреливаю гаечку. И потом вот этот болт, который держит саму стойку поворотом к кулаке. И 3 нижних гайки шаровой. Ну и потом, естественно, капот по дыму, гайку сверху, которая держит уже к кузову непосредственно. Так, по запчастям дали мне вот саму опору. Такой вот у нее номерок, вот такая опора. Вроде как вот эту опору задефектовал, но повторюсь, дефектовал не я, путем не знаю, мне загнали уже на замену. Так, гайка вот такая обязательно меняется, потому что у нее при откручивании вот эти усики мнутся. Так, номерок этой гайки вот такой. Так, потом сам опорный подшипник новый. Так, вот эта гайка, которая держит на 21, по-моему, которая держит сам амортизатор к кузову, номер у нее вот такой. Получается гайка на рулевую тягу. Она, видите, с этим, с пластиковым, как он называется, фиксатором или
Потом вот это тоже, это получается гайка, которая держит опорный подшипник, она тоже такая своеобразная. Номерок такой, втулка, видите, втулка называется, не гайка, а втулка. Это на стойку этого стабилизатора, я так понимаю, номер вот тут рукой написан. Ну и получается 3 новые нашариваю, номерка нету, и болт, и гайка, она тоже, видите, с пластиком тут. Как там называется, забыл, фиксатор или как. Ну это крепеж амортизатора поворотному кулаку. В общем, снимаем. Так, центральную гайку я откручу. Вот головка многогранная на 36 получается. Так вот все это дело ставится. И вот так откручивается. Ну, кстати, этот раз, видите, это согнулось, но не оторвалось. Снова не оторвается. Опа. Так, вал не приржавел. Это хорошо. Так, 3 шаровых открутили на 16. Тут тоже я открутил. Тут имейте в виду, звездочкой внутри надо держать, а ключом откручивать. Долго, конечно, но пневмой быстрее, но пневмой не рекомендуется, потому что вот этот шарик портится со временем, если пользоваться при откручивании пневмоинструментом. Это именно в технологии ремонта даже прописано. Так, далее, смотрите, я открутил гайку. Вот у нас болт вращается. Теперь нам надо в поворотный кулак вставить, видите, вот такое вот разжимное приспособление, чтобы нам вот в этом месте поворотный кулак разжать. Куда-то улетело. Где ты, собака, звать? Все, вытащил я с подшипника привод. Здесь, видите, установил вот эту вот распорочку. Ну, тут вот эту насадку можно снять. Все, видите, вот тут аж появился зазор. Все, теперь откручу сверху и вытаскиваю. Ну, смотрите, можно, в принципе, еще снять рулевой наконечник, открутить гайку, снять его. И ну, тогда можно вообще не заморачиваться, вот тут не откручивать, снять все это вместе с тормозным диском, с поворотным кулаком. Ну, мы придерживаемся технологии, а технология говорит делать так. Так, ребята, ну вот так это выглядит. Переворачиваю колесо, вот так вот вытаскиваю. Видите, не надо соединять. Ну, тут же опять, кому как удобно, я делаю так. И все, теперь вот у меня стоечка освобождена. Сверху я снимаю вот такой защитный колпак. Ну, у кого он есть, частенько они теряются. И вот наша гаечка на 21. Откручиваю ее. Она держит, получается, амортизатор. Тут еще вот эта верхняя чашка. Все, откручиваю это дело и снимаю амортизатор. Видите, вот так вот я открутил эту гаечку. Другая рука у меня вот держит аморт. И теперь его благополучно снимаем. Что болтается. Так, и здесь у нас, видите, остается вот такая вот упорная прорезиненная, видите, на концах прорезиненная она. Так, ну эта гайка новая будет. Кстати, головка тут на 21, по-моему. Да, на 21. Все, теперь зажимаем стоечку. Ну, специальное у меня есть оборудование и разбираю ее.
такая у меня гаечка на 20, ой, гаечка, как ее, головочка на 21 там гайка. Так, ну смотрите, тут система получается, ну, пружина на пружине стоит. Вот эта штука, потом такая пластиковая, она стоит над этой чашкой, и на этой пластиковой штуке опорный подшипник. Во-первых, он весь в песке, в грязи, после чего стоит вот такая, вот она тонкая, как она там у нас называется, втулка, ну, гайка. Вот эта гайка, она держит вот эту резиновую, вот так, резиновая опора, а потом вот это уже гайка, и она, как вы видите, опору эту держит. Во-первых, мне не нравится эта опора, особенно вот тут она как-то как продавлена или что. Сейчас я еще сравню их по высоте, старую с новой. Ну, прям особо отличий не видно. Мне не нравится, как выглядит вот эта вот пластиковая втулочка, особенно видите, вот здесь как будто набита или как раздавлена. Вот, возможно, вот это и создавало такой треск, хруст, треск, как-то так. Вот амортизатор у нас состояние хорошее, вот он все отрабатывает, ну немножко тут запотевание, но по лаговским меркам это не считается неисправностью. Неисправностью считается, когда уже прямо так течет по всему морту. Так, движуха следующая. Стоечку иду понесу, вот эти говна вековые отмою, чтобы все у нас было как у кота, колокольчики. По-моему, вот так вот намного интереснее с запчастями работать. Так, парни, вот так вот все отмыл. Желательно вот так делать всегда при ремонте этих амортизаторов, потому что тут песок, все это собирается. Отмыл, в общем, вот эту деталь, почистил. Вот эти вот такие, видите, отверстия, ну, чтобы, видать, влага стекала, потому что 2 из 3 были забиты. Далее посмотрел по технологии ремонта, вот эта деталь является, ну, не является одноразовой, поэтому я ее тоже отмыл. Но все равно вот это мне не нравится. Как бы мастеру показал, мы отфоткали, но сейчас будем ставить и пробовать. И отмыл сам чехол. Ну, конечно, как отмыл, не в идеал, но этой химии, которую мы под капотом моем, подкапотка мы ее так называем. Вот я и отмыл от песка, ну, такая. Так, у меня новый опорничек. Старый, вот он, весь в песке, в грязи, в масле. Так, и гайки. Вот эта гаечка новая, и вот эта. Единственное, я сейчас вот эту втулку, наверное, пастой для тормозных суппортов, вот эти вот места, где она прилегает, нанесу смазку. Вот в этом месте. Ну и соберу также саму опору новую ставим. В общем, собираю все и делаем тест-драйв. Но если даже и будет скрипеть, вот почему-то лично я на вот это грешу, потому что, ну, такой прям не писк, он не резиновый звук был,
знаю, слышно, нет, но звук вот такой. И он конкретно вот откуда-то с передней стойки. Причем с двух сторон. Видите, вот как пластик начал крошиться. Вот видите, тоже как плохо, когда один дефектует, а второй потом ремонтирует. В идеале, чтобы все один человек делал и дефектовал, потому что вот сейчас начали звонить тому механику, он сегодня выходной. Чё, как, кого, как бы несерьезно так работать. Но ничего не поделаешь. В этом месте опорник будет ложиться, поэтому тут не наношу. Как видите, вот так вот опорник будет ложиться. Хотя, наверное, тоже слегка намажу. Так, далее пружину ставим. Потом на вот эту железную тарелку ставим эту штучку. На эту штучку опорник. Потом опору, а потом вот такую гаечку. А если жена посмотрит, да похуй. Что, съемка? Columbia Pictures. Так, от руки я верхнюю гаечку затянул. Самое главное, что видите, эта вот втулка пластиковая, она попала в пазик вот этой верхней железной тарелки. Вот если она не попадет, это будет печально. Так что период сборки контролируйте так. Ну и плюс здесь, видите, у пружины снизу упор. Тоже, чтобы пружина правильно стояла. И все, потом затягивайте 60 ньютонов.
Все, стойка наша к сборке готова. Закручиваю я вот так. У нас на Volkswagen есть набор, но туда идти неохота. Я вот так вставляю шестигранник на 7. Вот таким вот именно кривым накидным держу. Ну, вот так вставляю ключ. Вот этот специальный. Вот сюда вот этот ключ. И получается, вот этим тяну через динамик, а этим держу. Все, ставим на машину. Самое главное, забыл показать. Видите, как у нас вот здесь опору поднять. Там у нас все четенько стоит. Получается, ну, я уже этот убрал. Пружина своим, как говорится, давлением все прижало. Вот обязательно контролируйте, чтобы вот тут вот все попало четенько. Только после этого разводите установку. А я вот эту резьбу медяхой заливаю. Так, ну тут также сначала, ну и все, сверху ставим вот такой вот, ну опять же, если имеется защитный колпачок, все, так его слегка придавливаем. Так, ну брусочек можно убрать, ну и жабо тут ставим в исходное положение, резинку, все обратно собираем. Так, ну и перед затяжкой вот этой вот гайки не забывайте вот это распорное приспособление вытаскивать с поворотного кулака. Тебе суппорт повесить осталось? Колесо что ли? Алло. Полчаса. Ну тест-драйв же надо съездить. Хрень моя, ключи не пролазит в колодец. У тебя удлинитель есть под такую? Так, он, короче, должен быть такой переходник. Нет разве? Не, он у меня есть, но он не пролазит, получается. Он... Подточил, видишь, у меня подточено. Ну, можно я твой возьму мой пока? возьму, Потом делать. Так, единственное, видите, еще беру стоечку. Ну, вот сюда в рычаг немножко упираю, чтобы, когда болт буду затягивать, ну, вот тут, чтобы
кулак на амортизатор четко нашел. И здесь, вот видите, ну все как бы стало. И все, остается. Так, тут 70 на 90 вот этот болт тянется. Здесь 40. Здесь, я, по-моему, говорил, 50 на 45. И скоба суппорта, получается, ну вот к поворотному кулаку. Два вот таких болта под 18 головку, 124 ньютона. И все. И поедем на Quest Drive. Так, зажигайку, смотрите, 50 щелкнул, потом, ну вот дал метку, допустим, 90, мне надо на 45. Ну вот эту можно стереть. Вот эту я пошире сделал. И сейчас доворот на 45. Здесь закрутил, тут закрутил. Саму скобу суппорта тоже закрутил. Шаровую прикрутил. Единственное, видите, когда вот тут тянете, я болт вкручиваю, ну, стопор когда ставлю, потому что бывает вот этот маленький шурупчик, который диск ступицы фиксирует, он бывает, ну, может сорваться, если сильно тянуть. Так что имейте в виду, болт вкручиваете. Все, тут поставил, ну, вставил тормозной шланг, специальные крепления, вставил скобу и датчик, ой, это датчик, ну, фишку, разъем датчика ABS защелкнул и тоже вставил. Ну и в конце сейчас еще вот это, видите, залапал перчатками, руками, тормозным очистосом замою. Все, ставлю колесо, на Rapid 120 колесо тянется и в бой. Ну, как-то так. И вот это вот место тоже заливайте чем-нибудь или замазать какой-нибудь смазкой, потому что ржаветь любит. Ну все, жабо вставил, резинку вставил, колесо прикрутил, защитные колпачки поставил. В общем, смотрим, что у нас осталось. Старый опорник, старая опора. Гайки, это шаровая, это стойка стабилизатора, это граната. Ну и сама стойка к поворотному кулаку. Все. А из нашего окна вся пылюмка на ремзоне нам видна. Короче, вот что я и говорил. Когда дефектует один, начинает ремонт другой. Нифига не помогло, потому что звук тот же самый остался. Вот сейчас мы подняли машину на подъемнике, ну, на четырехстойку перегнали. Точно такой же звук. Получается, я когда резко, ну, здесь вот нажимаю на этот, где-то вот в той области такой хруст стоит. Ну, я сейчас не знаю, попробую показать. Попробуем звук. Ну, давай. Не знаю, слышно, нет, но звук вот такой. И он конкретно вот откуда-то с передней стойки. Причем с двух сторон. Вот. Замена этого не помогла. Сейчас буду искать. Опять снимать стойку. Возможно, даже будем подкидывать эту. Ну, загоним тестовую какую-нибудь тачку из тестовой. Либо с подменки. Так, опять, в общем, снял, разобрал. Теперь появилось предположение, что вот здесь, видите, наполировано, что об вот эту верхнюю чашку трется вот в этом месте резина. И тем самым создает такой звук. Но тут остается два. Либо вот здесь, вот там внутреннюю часть, либо вот здесь. Сейчас с мастером поговорю, как мы это дело решим. Сначала тут, ну, в идеале, конечно, чтобы прям точно найти, надо сначала здесь намазать, собрать, поставить, попробую. Ну, короче, процесс долгий, нудный, но до истины надо добраться. Так, для чистоты эксперимента намазал здесь, тоже с учетом, что я его первый раз мыл. И намазал, получается, вот эту вот упорную шайбу. Вот здесь, видите, с внутренней стороны. Ну, получается, она пыльник у нее вот здесь упирается. Ну, и тут еще пружина стоит. И опору опять. Ой, туда его правильно.
опору и подшипник, ну подшипник сейчас так вытру бумагой и опору, и все будем собирать на старом, ну для чистоты эксперимента, потому что, ну, допустим, вот эта опора и этот опорник, который прибивали ранее, ну другой механик, результата не дали. Так, парень, ну хочу вас обрадовать. Тест-драйв показал, что смазка вот этого пыльника и вот этой тарелочки верхней, куда упирается пружина, помогла. Получается, у нас с этой стороны звук пропал, а остался с этой. Значит, сейчас я разбираю эту сторону, делаю ту же операцию и делаем повторный тест-драйв. Если ну, это, так скажем, деяние поможет устранить данный звук, то я вам дам, как говорится, техническое заключение, в чем был конкретно косяк. Так, демонтировал левую стоечку, сейчас пойду помою и буду то же самое выполнять с левой. Так, снял вторую, пошел помыл. Ну, помыл, правда, в сборе. В общем, разбираем. По отдельности тоже все это почищу, помою. В общем, буду делать то же самое, что и на той. Ну, тут, видите, тоже вот натерто, прям блестит. Вот в этом месте, получается, резина и терла об металл. Вот этим вот местом. Опа. Вот этим вот местом и был этот звук. Все, на левой также, видите, помыл, потом помазал пыльничек, помазал вот эту тарелочку именно внутри, где она. И все, собираем все в обратной последовательности. Ребята, смотрите, хочу вам рассказать кое-что относительно данного видео, ну, данной неисправности, так скажем, которая отображена в данном видео. В общем так, смотрите, но на тот момент, скажем, когда мы занимались поиском причин, так скажем, возникновения данного шума, не было, ну, у нас как у дилера, так скажем, актуальной технической информации по данной неисправности. Поэтому всю ту работу, которую вы видели, которую я делал, ну, делал я ее не один, на самом деле. Ну, я снимал только те отрезки, которые делал я. В данной, так скажем, работе участвовали мы с мастером вдвоем. И все ну, решения, какие-то обдумки и какие-то действия, на самом деле, ну, принимались нами двумя. Единственное, повезло в том, что, ну, мастер, который работает у нас, это человек, ну, так скажем, технически очень грамотный и подкованный. Поэтому, ну, смотрите, у нас обратился клиент со стуком, мы сделали, ну, тест-драйв, звук проявился. Дальше мы, даже не мы, это первый раз просто механик посмотрел, звук приписал. В общем, я заменил по, так скажем, дефектовке другого механика пыльник. Мы делаем тест-драйв, а получается неисправность не устранена. И тут, как говорится, как там говорится, в общем, сказка только началась. И начали мы все с чистого листа, все заново. И, ну, постепенно мы определили, что у нас звук, ну, звук, писк, стук, треск, там все в одном. Там видео я несколько раз показывал, думаю, понятно. Но, ну, мы, во-первых, определили, что, допустим, данный звук исходит с верхней части, ну, примерно в районе опорника. И уже разбирая, собирая амортизационную стойку, ну, начали постепенно думать, что и откуда может исходить. И, как показал, ну, как видно на видео, мы неисправность устранили. Автомобиль уехал, кстати, вот уже сколько, наверное, месяца, ну, 3 или 4 прошло с того момента, как отремонтировали мы данный автомобиль. И он именно с вот этой неисправностью не возвращался больше.
И буквально не буквально, ровно через 2 недели после данного случая, по-моему, через ровно еще неделю тоже был автомобиль, но он там что-то был быстро, поэтому на ремонт, ну, он эксплуатировался на фирме, как бы водителю некогда было оставлять автомобиль для ремонта, поэтому он сказал, я в ближайшее ТО приеду и займитесь этой проблемой, но если она будет проявляться. И, в общем, через 2 недели вышла, так скажем, техническая информация именно по данной неисправности, потому что та техническая информация, которая вышла, она была подкреплена видеофайлом. И в видеофайле вот прям один в один был тот же звук, ну, который и в нашем случае был, который я вам показывал несколько раз. И там техническим как составом или как, в общем, была выявлена именно причина возникновения данного шума. Ну, там в тексте все описано, что со слов клиента там стуки, писки при проезде, потом при раскачке машины на стоячем автомобиле данная неисправность тоже проявляется. Примерно это все идет с верхней части опорного подшипника. И дальше там написано, что причиной неисправности является гофрированный вот этот чехол. Получается, там даже было написано, если его опустить, то первые 2-3 раза, ну, при раскачке или при проезде по каким-то неровностям, данная неисправность не будет проявляться, а уже по истечению там 2-3 раз, ну, когда чехол опять встанет на свое место, данная неисправность опять будет проявляться. И исходя из этой технической информации, они предлагают внутреннюю часть данного чехла отрезать колечко не диаметром, толщиной от 2 до 3 миллиметров, прям не снимая стойки, на подъемнике, когда поднимаете, опускаете рукой этот чехол, и там либо ножичком, ну, в общем, каким-то инструментом колечко где-то 2-3 миллиметра отрезаете. Все это аккуратно устанавливаете в исходное положение. И все. И как бы, ну, при повторных тест-драйвах данная рекламация уже проявляться не будет. Я не знаю, каким методом они это все вычисляли. Ну, наверное, также разбирали, все это думали. Но я думаю, если вышла техническая информация по данной неисправности, значит, ну, эта неисправность проявлялась много в каких дилерах, и много по ней было, так скажем, ну, передано информации в технические дилеры, если они, ну, на основании всего этого выпустили. Просто вся техинформация, которая, ну, так скажем, поступает к нам, это, ну, реальное обращение владельцев, которые, ну, так скажем, нашли и, как сказать, в общем, технический отдел, он когда понимает, что, ну, допустим, какой-то узел или деталь неисправна, они всегда выпускают техинформацию. Там может быть либо, допустим, заменить какой-то отдельный элемент, либо цельный элемент, либо отремонтировать. И уже на основании этой техинформации мы выполняем, ну, либо ремонты, либо какие-то замены. И, в общем, вот таким вот образом, кстати, я вставлю фоточку вот этого гофрированного чехла, где именно надо отрезать. Ну, я там вот так немножко вам обведу кружочком. Фоточка вот она будет. Сейчас здесь. Ну, я что хочу сказать, что все те действия, которые мы с мастером выполняли, они были, ну, так скажем, направлены в правильное русло. Единственное, что мы не делали, ну, опять же, делать это на клиентской машине, ну, мы здесь не станем как бы отрезать, там что-то резать. Поэтому двигались мы в правильном направлении. И обратите внимание, мы это делали, не имея тех информации. Так что порою найти истинную причину намного сложнее, чем, ну, потом ее устранить. Бывает, ищешь какие-то вот эти писки, свисты, там по 2-3 дня бывает ищешь. И это как бы реальная суть. Поэтому ремонтируйте свои автомобили, ребята, правильно. Используйте качественные запчасти. Всем счастливо. До новых ремонтов. Тау-тау-рейк.